И самые главные, самые волнительные слова сейчас принадлежат именно вам. Загляните друг другу в глаза, возьмитесь за руки и скажите друг другу то, что сейчас от сердца. Юра, ты первый? Зайчик. Я стесняюсь чуть-чуть, но это нормально пройдет скоро. Я тебя очень сильно люблю, сильно знаешь. Я рад, что ты день наконец-то случился. Тебя просто люблю. Больше ничего добавить. Боже, сейчас плакать буду. Плакать нельзя. Макияж. Я тебя безумно сильно люблю. Я очень благодарна судьбе, что рядом со мной именно такой мужчина.